Тихий ветер, тихий ветер, вечер сине-хмурый, я смотрю широкими глазами, в Персии такие ж точно куры, как у нас в соломенной Рязани. Тот же месяц, только чуть пошире, чуть желтее из другого края. Мы с тобою любим в этом мире, одинаково со всеми, дорогая. Ночи теплые, не в воле я, не в силах, не могу ни прославлять, ни петь их. Так же девушки здесь обнимают милых, до вторых, до петухов, до третьих. Ах, любовь! Она ведь всем знакома, это чувство знают даже кошки. Только я с отчизной и без дома от нее сбираю скромно крошки. Счастья нет, но горевать не буду, есть везде родные сердцу куры. Для меня рассеяны повсюду молодые чувственные дуры. С ними я все радости приемлю и для них лишь говорю стихами. Оттого знать, люди любят землю, что она пропахла петухами.